мое дыхание неравновесно этой благочинности, заведенной вокруг. Мои стихи летние, безбрежные, и к ним нет отмычки ни в чьих глазах, разве что в зеркале. Моя сердечная тяга посвящена тусклой заоконной дали. Когда-нибудь мои стихи обнаружат сестринские дети и удивятся над ними, слегка, может быть, замечтавшись над моей странной тишиной. Но в летнем дне, который зачерпнет ухо птичьим переполохом, больше вкрадчивой правды и изысканности, чем во всей моей поэтичной тишине. Глаза пьют луну взахлеб, пропуская тени мимо. Сверчок соревнуется в шелесте с маятником, а я сквозь ночь вожу дружбу с бабочками на карнизе. В лавке мира бытия я стою лишь за шепотом деревьев и стяжаю себе полыхание прибоя. Я справляюсь у раздатчика благостей, нет ли у него для меня солнечной невидали. Но по снежному полчищу на небе я замечаю, что припастил он для моих оскудевших горстей, так ничего и не успел. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Пёс заметил в подвале амбарную мышь, а та благоразумно скользнула за бутылку с вином. Сквозь тишину пёс послал мне догадку, и в винном мареве я не различила ничего, что не было бы отведено мне в стихах. Стихи – мои единственные дети и мои смышлённые божества. Гимнами я сужу природу, а она благосклонно отпускает мне новую свободную явь. Мое прошлое отсверкивает такими нарциссами и астрами, что о будущих дарах нет предлога грезить. Единственная доблесть и трофей моего сердца – это утренний ветерок, который взбивает мимохожие сны. Он растолковывает мне смысл любой боли. Он навевает зрению горные гряды и немыслимые контуры взморья. Я вся до остатка затерялась среди ангельских очертаний. Я осязаю предельный мираж, который назначен моей повседневной истории. Пчела смакует летний дождь на лепестках садовых, но капли на укромный дом сбегают чередою. Остерегается она под листьями очнуться, примолкла птичья вышина, пчела же воля к чуду. В туманном времени дождя, где позатихли стаи, все, что несет с собой беда, пчела пережидает. Дух затаив, пчела одна претерпит дождь зачем-то, и солнечная тишина — ее триумф вечерний. Душа должится у небыли, у заповедных берегов. Неслышной радугой полдневною, с крылом невнятным над рекой. Но голос мой взаймы не требует, и вдоволь ветра в нем и птиц. Сама себе пространство небыли,
душа на свой же зов летит.